А ты просишь нарушить еще одну клятву. На момент начала съемок Николаю было 40 лет, сейчас актеру 54 года, и недавно с ним случилось нечто настолько безумное, что в это трудно поверить. Он получил сотрясение мозга в драке с медведем. На самом деле Николай снимался в фильме «Борьба со льдом», где его персонажу пришлось сражаться с огромным разъяренным зверем. Вот только медведем оказалось не реальное животное, а исландский дзюдоист. Актер в процессе схватки решил максимально расслабиться, чтобы сцена выглядела реалистичной, и это оказалось фатальной ошибкой. Спортсмен так вошел в роль, что начал бросать Николая с огромной силой, из-за чего тот в итоге заработал сотрясение.